Ты выполнил задачу, Кратос. Люди свободны от ярма Олимпа, очищены хаосом. Теперь они готовы услышать то, что я хочу сказать. Оглянись вокруг, Афина. Весь мир лежит в руинах. Некому слушать тебя. Иди, если хочешь. Но сначала отдай мне силу, что хранилась в ящике Пандоры. Ящик был пуст. Этого не может быть. Я вижу это в твоих глазах. Моя сила помогла тебе убить Зевса. Она все еще в тебе. Разве ты не понимаешь? Когда Зевс собрал все бедствия и спрятал их в ящик, я страшилась того, что будет, если ящик откроют. Поэтому я поместила в этот ящик самое сильное оружие из всех существующих в мире. Говорю тебе, ящик был пуст. Пандора погибла напрасно. Она погибла из-за моей жажды мести. Ты ошибаешься. Моя сила помогла тебе убить Зевса. Я сама это видела. Если только... Конечно. Открыв ящик, ты выпустил все самые ужасные бедствия. В лицо богам. Ты изменил их. Сам Зевс стал жертвой этих бедствий. Вот почему он был так озлоблен, так желал твоей смерти. Его поглотил порок, страх. Я думала, что сила, что я поместила в ящик, все еще там. Все эти годы я думала, что ты использовал темные силы ящика, чтобы уничтожить Ареса. Но я ошибалась. Ты взял из ящика мою светлую силу.
Откуда у тебя сила, с которой не смог совладать Зевс? Сила, способная одолеть даже страх. Она скрыта в твоем сердце. Надежда. Она жила в сердце, в плену твоей вины и стыда за содеянное. Ты смог убить Зевса, потому что что-то пробудило в тебе эту надежду. Что это было, Кратос? Надежда дает силу. Вот почему мы с тобой здесь. Надежда – последнее оружие, когда все потеряно. Что это было, Кратос? Я помню лишь то, что я потерял. Поэтому ты должен отдать мне эту силу. Я знаю ее истинную сущность и знаю, где ей место. Я верю, что ты поступишь правильно, Кратос. Не стоит. Ты обязан мне, Кратос. Я ничего не должен. Я сделала тебя богом. Я спрятала тебя от гнева Олимпа. Я помогла тебе отомстить Зевсу. Все кончено, Афина. Ты осмелишься пойти против меня? Опять? Моя месть свершилась. Как ты смеешь? Принадлежит мне. Никто другой не знает, что с ней делать. Ты разочаровал меня, спартанец.